Без зова, без слова, как кровельщик падает с крыш. А может быть, снова пришел, в колыбели лежишь. Горишь и не меркнешь, светильник немногих недель. Какая из смертных качает твою колыбель? Блаженная тяжесть, пророческий певчий камыш. О, кто мне расскажет, в какой колыбели лежишь? Пока мест не продан, лишь с ревностью этой в уме, великим обходом пойду по российской земле. Полночные страны пройду из конца и в конец, где рот его рана, очей синеватый свинец. Схватить его крепче, любить и любить его лишь. О, кто мне нашепчет, в какой колыбели лежишь? Жемчужные зерна, кисейная сонная сень, не лавром, а терном чепца острозубая тень. Не полог, а птица раскрыла два белых крыла и снова родится, чтоб снова метель замела. Рвануть его выше, держать, не отдать его лишь. О, кто не надышит, в какой колыбели лежишь? А может быть, ложен мой подвиг и даром труды, как в землю положим, быть может, простишь до трубы. Твоих вижу опять такую усталость, ее трубой не поднять. Державная пажить, надежная ржавая тишь.